Всем привет! С вами снова канал Ловкие Руки. И у нас э, эксперимент. Для этого нам понадобится 6 вещей. Это пачка спичек, пластилин, э, тарелочка, э, банна банка, э, бутылка с водой. Да, э, вода можно и не пить его, и пить его не обязательно в бутылке, просто нужна вода. И шестое же Ловкие Руки. Так, для начала нам нужно взять пачку спичек и пластилин, и все вот, вот так сюда прижать. Размазываем пластилин вот так, таким образом. Берем пачку спичек, вытаскиваем туда примерно 2-3 спички. Так, я взял 4, можно и 5, 6, а можно и 1. Так, просто вот так, взбиваем спички вот таким вот образом, все 4 штуки. Так, особой разницы нет, как вы ее вдеваете. И также берем еще одну спичку, чтобы поджечь. Но прежде начинает гореть, и в этот момент мы опускаем вот это. Да, да, что у нас здесь получается? Огонь потухается, и вода начинает постепенно всасываться в этот сосуд. То есть здесь уже воды не остается, а внутри банки вода увеличивается размером. Mm -hmm. да. Таким образом, вода падает не вся, но поэтому нужно какое-то определенное место. И также ее будет подниматься. Давайте. Вот что у нас получилось. Если понюхать, она будет пахнуть не очень хорошо. Как-то Но такая вот физика у нас и эксперимент. С вами был канал Ловкие Луки и Ализинов. Спасибо, что посмотрели мое видео. Этот эксперимент довольно интересный. И э, давайте подпишемся на наш канал, поставим лайки и пока!